Это наш замечательный зеленец. Как оно называется, они объявят сами. Ну, это вот как раз обещанный зеленецкий заговор. Да. Вера, надежда, любовь в этом году. Мне как-то было, конечно, удобнее в толпе камелька промелькнуть, но мы представляем свой клуб «Стихия». Завтра мы приглашаем к нам гостей, нам 3 года. Пожалуйста, кто имеет такое желание, время, приезжайте в 3 часа. Ну, будем читать. Спасибо за то, что нас позвали, напечатали, потому что мы, совсем не профессионалы. Я много пишу о войне, и вот тут я тоже решила прочитать такое. Меня всегда возмущает фраза «У войны не женское лицо». У войны лицо не женское. Жаль, она о том не знает. Словно баба деревенская все в передник подбирает. Нет ни милости, ни жалости. Воют вдовы безутешные, на руках детишки малые. А война глядит с усмешкою, и глаза ее безумные видят все. И зорко счастливы, не нужны ей свадьбы шумные. От нее не жди участия. Кто решил, лицо не женское? А куда без баб-то, право же? Как же поле деревенское? А бинты кому кровавые? Перечислить, вспомнить надо бы, поклониться низко в ноженьки за страдания ваши, бабоньки, да за подвиг ваш, хорошие. А война глумилась подлая, да косила без оглядочки, не убила. Души добрые, сединой покрыла прядочки, насмеялась да натешилась, на костях в крови поганая. У войны лицо не женское, впрямь слова какие странные. Медленно падает снег. Тише, тише. Холод стучит в окно, ветер не слышен. Лютый суровый февраль становится ближе. А где-то грустит отчий дом, ветхая крыша. Спрячу душу под плед из ярких красок. Перешагну 30 лет в детство из сказок, где Дед Мороз молодой с голосом папы. Папа красивый, живой. Елочный запах. Медленно падает снег. Тише, тише. Кадры с детства исчез, голос не слышен. Вот уже 40 лет. Мудрость все ближе. Ангел мой, ты со мной? Ты еще дышишь? Спасибо. Юлия Родионовна. Василий Федорович Портнов. Здравствуйте. Я немножко волнуюсь. Первый раз. И вновь студенные морозы, и снега скрип под сапогом, и навернувшиеся слезы ресницы склеивают льдом. И ветер, раздевая душу, прикосновением холодит, а северянам эта стужа приносит радость и бодрит. Можно еще один такой? Это вчера, в общем, наверстал. Как, это как вам муза пришла. Уходя в тайгу седую, всю готов ее принять. В ней от счастья я ликую и могу стихи писать. Есть места еще святые и нетронутая тишь, где озера голубые, где с природой говоришь, где прозрачной синевою укрывает небо зонт, где, гуляя сам с собою, видишь только горизонт. Спасибо. Прекрасный зеленецкий клуб, стихия. Кстати, вот сегодня звучал такой момент у Надежды, по-моему. Надежда сказала, что это площадка, на которой выступают авторы. Но я хочу сказать, вот Юля не даст мне соврать, что вот эта площадка Центра досуга и кино «Октябрь», она тоже открыта поэтам, потому что мы всегда рады принять вас, дорогие друзья, с вашими творениями, которые можно
если необходимо вам помочь обернуть в какую-то такую форму, чтобы это все вы могли опубликовать для ваших слушателей, потому что слушать авторов очень интересно. С Юлей у нас тут неоднократно уже проходили встречи, и буквально, может быть, месяц, нет, больше уже. Уже в октябре месяце это было. Здесь был такой творческий вечер из разных поэтов, то есть объединились ухтинские, зеленецкие и петербургско-алтайские поэты и музыканты. И вот такой литературно-музыкальный всплеск происходил. Поэтому, дорогие друзья, наши двери для вас всегда открыты. Приходите со своими идеями, мы вам всегда готовы помочь. Ну и продолжая, вернее, завершая, как бы, и поставить хочется красивую точку музыкальную, чтобы так на высокую ноту все действительно поднять. Я приглашаю на сцену замечательный семейный дуэт Ветошевых «Незабудки», которые, на секундочку, лауреаты Гран-при конкурса авторской песни в городе Севастополе. Встречайте! Добрый вечер, любимые наши дорогие поэты. Вы знаете, что мы вас любим, потому что когда мы поем, мы выражаем свою любовь к вам. И первая песня, которая прозвучит на стихи нашей любимой поэтессы Людмилы Чебыкиной. Она не вхожа ни в один сборник. Эти стихи были подарены мне. Вот. Называется песня «Хочется к маме в колени». Ну, буквально два слова дополню Светлану. Вот мы хотим исполнить сейчас 3 песни. Эти песни на стихи представителей вот как раз литературного объединения «У Камелька». Вот мы слышали их замечательные стихи. Вот мы дополняем это песнями. А музыку написала Светлана. «Хочется к маме в колени». Хочется к маме в колени, хочется к папе под локоть, у грусти глаза и тонкий кошачий коготь от городской разрухи. Хочется ближе к лесу, к грусти лицо старухи, к грусти платок белесый, к грусти глаза заплаканный изначально, упали бы в отцовы руки, утешить души печали. Хочется к маме в колени, хочется к папе под локоть, пусть глаза и тонкий кошачий коготь. Хочется к маме, хочется к папе. Следующая песня называется «Абрикосовое варенье». Вкусная песня. Также Светлана ее написала. Разливайте по чашечкам чай скорее, сейчас будем заедать. Было море барашково-белым, растекался туман по горам, а в садах абрикосы поспели, наступила их чудо-пора. На утесах лохматились кедры, поворачивал день на грозу. Абрикосы же плавились в медном, источающем солнце тазу. Морозной зимой на
крещение, положу я на блюдечко свет абрикосового варенья, как душистого сада привет. Морозной зимой на крещение положу я на блюдечко свет абрикосового варенья, как душистого сада привет. Сладковатый, необыкновенен их плодов золотых аромат. В день, когда мы варили варенье, купались и домик и сад, пили чай на открытой веранде, и неспешен был наш разговор. абрикосовый дух за оградой растворялся в дыхании гор. Морозной зимой На крещение положу я на блюдечко свет абрикосового варенья, как душистого сада привет. А морозной зимой на крещение положу я на блюдечко свет абрикосового варенья, как душистого сада привет. Привет! И песня «Мой север» на стихи Маргариты Прилуцкой. Будь добр, Дима, там есть минусовочка, называется «Мой север». желаем всем любви, мира и счастья. И творческих вдохновений, полетов. Прохладные лесные дали, здесь льют ледяные звезды, потоки ручей печальных. Пусть мне суждены туманы и туч снеговых громад, горит клочок обманный, да ранние листопады, но это мое родное, без этого я скучаю, мой север всегда со мною в суровом своем молчании, но это мое родное, без этого я скучаю, мой север всегда со мною в суровом своем молчании. Есть край, что мне часто снится, в зеленом убранстве пышном. Там в небе зимуют птицы, там зреют под солнцем вишни, а мы суждены туманы и грудь снеговых громады. Да это клочок обманный, да ранние собаки, Но это мое родное, без этого я скучаю, мой север всегда со мною в суровом своем молчании, но это мое родное, без этого я скучаю, мой север всегда со мною в суровом своем молчании.
глубоких стихов. И желательно, чтобы там ритм был поровнее, а иначе сложно писать песни. Спасибо. Что очень радует, ребят, на самом деле, что вы обращаетесь к творчеству местных авторов, и это восхитительно. Олега я уже давно знаю как человека, который пишет музыку на лучшие образцы поэзии. У него песни на стихи Блока и Есенина есть. И то, что в этом ряду наши авторы, аплодисменты.